В тот же день у нас было заседание президиума Меджлиса, и там обговаривался вопрос, и поступивший информацию о том, что ФСБ готовит депортацию Мустафа Джамилева. Хотя смысла в этой депортации не было, и так было ясно, что я завтра собираюсь сам уехать. Но, оказывается, хотели, так сказать, демонстративно. Не знаю, в самом деле это было так или это была неправильная информация. Но мы с Репатом Чубаровым поменялись машинами. мы отдельно, Я отдельным путем уехал. Задержали Репата Чубарова. Вывели из его машины, обыскали. Потом посмотрели, вроде не похож на Мустафу Джамилева. Извинились перед ним, сказали, произошла ошибка. И вот сегодня, мы рано утром в 6 часов выехали. Подъезжаем к этому Границы Крыма с материковой частью Украины. Вот этот э, крымский подъехал э, человек э, на Форде, вот, сзади нас. Почему-то отошел в сторону, переоделся. Он, оказывается, в спортивной форме был, а так сейчас солидную форму одел. Подошел к нам, проверил документы и сказал, что есть постановление. Она не постановление, а называется «Акт уведомления». «Акт уведомления», да. да. Мне говорится, что такой-то, такой-то Джамилев Мустафа в соответствии с законом Российской Федерации о порядке пребывания и выезда из Российской Федерации. Я, Джамилев Мустафа, лишается права въезда на территорию Российской Федерации сроком на 5 лет до 19 апреля 2019 года. Сначала меня это развеселило, потому что я сказал, что я в Россию не собирался. Потому что ну, последний раз я был в 1986 году, освобождался из российского магаданского лагеря. И после этого 26 лет меня там не было. И только месяц назад по приглашению Путина и Шаймиева я приезжал туда на переговоры. И больше не собирался туда ехать. А тут у меня запрет на въезд. Но потом сообразил, что они же под Россией подразумевают наш Крым тоже. И что интересно, там никакой подписи, никакого бланка. То есть одна подпись, одна, одна графа, где должна быть моя подпись о том, что я ознакомлен. Вторая графа понятые, две графы, еще понятые, должны оказывается подтвердить. Ни у меня подписи, ни по каких-либо понятых не было, только семь или восемь человек автоматчиком стояло возле него. И а ты кто такой вообще, как твоя фамилия, с какого ведомства. Единственное, опять, я уполномоченный. Кого ты уполномочиваешь? Ну все, вот я сказал. Ну, говорю, стой тогда, хоть физиономию твою. Мы сфотографировали, хоть фотография сохранилась. А так больше не следа. Стали выяснять, откуда, кто. Из Москвы удалось созвониться, они сказали, что ФСБ, ФСБ не имеет никакого отношения, они там такого распоряжения не давали. Администрация Крыма тоже вроде бы отрицает. Хотя я письменного заявления не видел, но Гоблин... А, как его? Аксен? Ак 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 ну да, премьер-министр. Аксенов? Да. Он по кличке Гоблин, его больше знаю как Гоблин. Тоже сказал, что вроде бы они не давали никакого распоряжения. Поэтому остается загадкой, откуда все это явилось. Но э, где-то полтора часа назад меня по BBC брали интервью и спрашивали, как вы прокомментируете заявление русской стороны о том, что эта российская сторона не препятствует въезду Мустафы Джамиля в Крым? Это украинские власти запрещают ему въехать <laughs> в Крым. Вот такая И французское телевидение тоже задавало примерно такой же вопрос. Мы вам не зададим этот вопрос. Ну, ну,